Окей, сьогоднішнє відкриття притулків та е, знаково для Житомира Пордія таких притулків, е, чесно, на моїй пам'яті я взагалі не бачив, а тим більше не бачив в Житомирі. Е, е, наскільки це важливо для міста, як міська влада долучалася до цього, е, за чиї кошти е, побудовано і які функції виконуватиме ці притулок? Е, ну, по функціям, я думаю, що скажете поводити е, по Идея создания такого центра, она еще возникла, по-моему, ну, в 2014 году, когда было куплено это помещение. В 2012 году, году, когда было куплено это помещение. То, в принципе, после 2012 -го года, до 2014 -го года, никто не занимался этим проектом, не был даже изготовлен проект по реконструкции этого помещения и в принципе про это проект В 2014 году э, началась работа над проектом, в 2015 году начались строительные работы и э, фактически вот за полгода центр был готов. Э, достаточно много денег было сюда потрачено и спонсоров в том числе, и эти деньги, наверное, вот с Олегом считали, наверное, около миллиона гривен, примерно, это только спонсоры потратили на обустройство этого приюта этого центра а бюджетных денег потрачено миллион двести тысяч гривен на реконструкцию но надо понимать что здесь не было ничего не было ни электроэнергии Нам мы тянули линии не было освещения не было воды не было отопления полностью То есть абсолютно этот центр находился без каких-либо коммуникаций Поэтому, в принципе, миллион двести тысяч гривен из бюджета – это не маленькая сумма, но, с другой стороны, это та сумма, которая, надеюсь, в ближайшие годы поможет решить проблему с животными, беспризорными животными. А насчет того, что этот центр, наверное, один из лучших в Украине, разные изменения, многие говорят, что это лучший центр в Украине, я хочу сказать, что надо ставить, ну, не чувствовать себя там, что мы не можем и так далее. Надо ставить просто нормальные цели, подбирать команду тех людей, которые действительно хотят чего-то добиться и сделать для Житомира. И пора уже, чтобы Житомир делал лучше по этому. Как надалі будет финансироваться центр и какие перспективы на майбутнє? Финансирование центра будет осуществляться из нескольких источников. Фактически это статус коммунального предприятия, которое будет получать частичное финансирование из бюджета, частично работы будут проводиться за счет того же фонда 4 лапы, частично этот центр будет сам зарабатывать деньги на предоставление услуг, платных услуг. И таким образом я думаю, что мы поработаем над привлечением еще грантовых денег для работы этого центра. Фактически такие центры поддерживаются по Европе достаточно серьезными финансовыми ресурсами. Поэтому как раз бюджетность составляющая будет относительно небольшая. Скажи, пожалуйста, я до Олега Ваша Ваш самый такой притулок – это давняя ваша мрія, и вы давно хотели ее Створити цей притулок. Наскільки по вашим відчуттям вдалося все? Чи мало виглядати це зовсім не так? І як в майбутньому, що в майбутньому має бути тут на цьому, в цьому центрі? Да, ви правильно говорите, у мене була когда-то коли в Житомирі приют для на живота. эта мечта була благодаря фонду «4 Они меня чуть -чуть перевернули мировоззрение, и ми создали центр защиты все таки животних. Це не совсем уже приют. Если по тому, по наполнению то, что сделано сейчас, по-моему, сделано максимально из того, что мы сейчас видим. То есть я И даже не знаю, ресурсы. что можно из тех ресурсов, что можно добавить. В будущем мы хотим создать дополнительный центр канистерапии для работы с детьми, которые требуют дополнительного ухода. И у нас есть такая мечта дополнительно создать центр подготовки собак для воинов, которые стали инвалидами. Это, вот, это, это перспективы, о чем мы сейчас думаем. И сейчас тут собак можно приводить бездомных, чи их будут отловливать? Смотрите, работает, работает вообще программа уже городская. У нас вот на автомобиле есть номер телефона, написан в зале там 1580. Все жители Житомира могут дать заявку в службу 1580. Директор центра формирует эти заявки, определяет по районам, куда выезжают. Выезжает машина в район, отлавливает собак, привозит их сюда, стерилизует и отвозит их назад, в обитания. Здесь остаются только собаки, это вот как вы видели с той стороны, которые находятся, это инвалиды собаки, которые, за которыми нужен дополнительный уход, которых уже нельзя выпустить назад. Тобто, наприклад, якщо житомирянин знайде якусь скалічену собаку, яку машина збила, чи вона просто її не скривала, ви будете да, лікувати да, да. Знову ж таки за який рахунок будуть да. лікувати? ну лічення цих собак і тільки за волонтерські да. гроші відбувається. Я могу добавить то, что а рассказал рей, Сергей Иванович. Хочу добавить то, что сказал Сергей Иванович. Мы делали экономические просчеты, Этот центр при правильной работе за два года выйдет на самофинансирование. Город не будет больше тратить. У нас уже есть предварительные договоренности с мэрией Коростыня. Они на следующий год закладывают бюджет деньги для стерилизации собак в нашем центре. Поэтому уже будут приход скоростные. Потихоньку мы подтянем и другие районные центры. То есть мы сделаем Житомирского городского, Житомирской областной, будем так говорить, Центр для, для Житомирского региона. А скажите, тут есть возможность расширять территорию, строить дополнительные да, здания, есть, вольеры? Есть, есть. У нас возможность это есть. Мы смотрели по генплану, здесь у нас есть прилегающая территория. Мы можем развиваться. Это тоже есть в планах. Она зарезервирована или нет? Ее не заберут потом? Сейчас пока это городская земля. Это просто городская земля. И у нас еще помещение площадью фактически такая, такую же, такая, такой же площади, как вы видели. И еще есть резерв. Да, и такое же есть помещение. 600 квадратных метров у нас еще Это есть. Еще а у крым собак сейчас гвоздь Тут Кошечки. есть. Коты, коты, коты конечно да. да, да, котов тоже привозят. Крокодилов пока не было. Я бы хотела еще вас добавить, что в данный момент наша организация, мы сотрудничаем с центром. У меня есть номер телефона, по которому можно проводить заявки. Это 067 921 2289 ну, дополнительно, чтобы мы могли стилизовать как можно больше бездомных животных. Спасибо. Я хотела бы еще добавить. Мы наконец-то организовали наш сайт где тоже мы уже заполняем достаточно информации про наш центр, и тоже есть возможность подавать онлайн заявку. То есть, у кого нет возможности со социального номера, можно подать онлайн. Все это будет формировать и работать. И да, еще два слова скажу. Мы очень рады сотрудничеству с центра с Агроэкологическим университетом. Здесь сегодня работают наши студенты, выпускники, и, конечно, будут проходить и стажировку, и практику. Я думаю, что тесное сотрудничество с университетом центра оно будет взаимовыгодным и полезным да, для города и для области. Ну да, здесь фонд 4 лапы предлагал даже проводить совместную научную работу. Я думаю, как раз это... Да, работа в частности, по, в да, по дрессировке собак для участников да, АТО, да. это уже программа 4 лапы на базе университета. Тоже начинала, начинала развитие. У нас все, все есть основания для сейчас с открытием центра усилить эту работу в разы. Якщо питання до центру більше немає, ми лишаємо міського голову, у нас ще є питання по місту для журналіста. Друзі, колеги, всі готові?